Всем привет! Мы сегодня сделаем коротенький расклад, блиц, на 3 вопроса, 3 варианта на 3 вопроса. Стучит, гремит, у порога стоит. Не буду, как обычно, на 5, просто на 3. Стучит, гремит, у порога стоит. Итак, первый вариант. Стучит, гремит, у порога стоит. Второй вариант. Стучит, гремит, у порога стоит. Третий вариант. Стучит, гремит, у порога стоит. Жмите паузу, выбирайте, а я продолжаю. Итак, подождите, сюда. Будем открывать. Стучит. Ух ты. Слушайте, здесь что-то или кто-то, потому что мир, расстояние, интернет, дорога, тут какая-то информация может быть, стучит, что-то по миру стучит, может кто-то помириться хочет с вами, может быть кто-то в окошечко интернета вам будет там постукивать, знаете, может быть вы на каких-то сайтах зарегистрированы или соцсети, вот что-то такая интересненькая какая-то ситуация или из-за границы какая-то новость к вам прилетит. Вот там что-то стучит, давайте посмотрим, что там стучит. Это действительно какой-то, смотрите, звоночек, новость, возможно, которую долго ждали, потому что здесь умеренность. Вот как-то так, и тут такая... Может быть, еще стучит некое спокойствие. Информация о неком это все-таки карта уравновешенности, спокойствия и гармонии. Вот как-то так. Может быть, хорошая новость по миру прилетит. Так, гремит. Гремит 7 кубков. Это что, по выбору? Смотрите, тут опять же карты могут перекликаться, потому что как маг идет, гремит, да, очень этот маг гремит, потому что разбитое сердце, боль, страдания, может быть, реально с кем вы поругались или еще как-то так на расстоянии, вот тут человек мог сделать в сторону вас выбор или из множества, или он, давай поговорим, потому что идет вот этот звоночек, или реально выяснить какую-то, ситуацию в вашей жизни. Или сама даже ситуация открывается, потому что, знаете, гремит в вашей жизни то, что вас очень печалило, а печалило, может быть, то, что по миру было, происходило, вот так. И сейчас откроется какая-то, сейчас посмотрим, информация. Так, переход на другой уровень. У нас 8 кубков, у порога стоит. У порога стоит, смотрите, здесь может быть именно такая ситуация, что действительно кто-то в вашу жизнь будет возвращаться, тот, кто, к примеру, вдалеке. Опять же, с кем вы давно могли, потому что у порога стоит, поэтому и возвращение. Был уход, у порога стоит. Может быть, когда-то человек, покинул, а теперь возвратился обратно, или возвращается. У порога стоит, смотрите, императрица и паж пентаклей. Возможно, для кого-то это будет вообще женщина, мама, дети, ситуация, как женщина, я имею в виду, любимая женщина, жена, мама, мать у кого-то, потому что все-таки императрица, мать с ребенком, вот как-то так. Для кого-то вообще мать с ребенком возвращается, для кого-то информация хорошая по миру, когда, к примеру, то, что вас печалило, уже устаканивается, информация о том у порога, что вы можете возвращаться с ребенком, к примеру, домой. Или, туда, где вам было хорошо, по миру. Что-то заканчивается. Хорошая новость летит, что что-то заканчивается. То, что вас печалило, в том, в чем вы, не видели, потому что это все-таки некая карта иллюзий. Или множество было, очень множественный выбор, или все-таки не видели решения, или решения, которые вы должны были предпринимать, или по вашему поводу вас разочаровывало, потому что болезненная карта, просто болезненная карта. Вот где-то такие ситуации. Смотрите, что вам ближе, если вы выбрали этот вариант. Если вы уезжали, то вот тут такая новость, Если от вас уходили, или интернет-знакомства какие-то, тут может быть, вы с кем-то знакомились, а потом удалились от этого человека, а тут этот человек, может быть, как-то возвращается в вашу жизнь. Или новость такая летит, или звоночек какой-то, что-то
По этому поводу, по первому варианту. Так, пошли. Второй вариант. Стучит, гремит, у порога стоит. А какая-то красивая у вас возможность стучиться прям по тузу пентаклей. Слушайте, возможность на жизнь, на выигрыш, на наследство. Я не знаю что, но это как бы в материальном мире может проявиться. Вообще любовь, да все что угодно. По второй это двойка жезлов. И здесь у нас это королева пентаклей. Ну, смотрите, может быть, в ваш дом войдет, ну, это как бы, королева пентаклей. Хорошо, так, в зависимости, давайте каждую открывать, потому что тоже в зависимости, кто смотрит. Тут для мужчины в дом может войти женщина, которая будет его женой, или по шансу встретить такую женщину. Для женщины вы можете встретить такого человека, если вы задавались о любви, к примеру, где станете вот такой проявленной женщиной в его жизни. Тут может быть по двойке жезловой, ну, как бы примирение некое, потому что решение, переход как бы со ступеньки на ступеньку, что-то было уже позади, может быть, вы не воспользовались чем-то, а вот теперь идет шанс, и вы воспользуетесь им, и, ну, как бы, по полной мере проиграется. Здесь, говорю, даже шанс выигрыша может быть. Ух ты, зависимость. Ух ты, король пентаклей. Ну вот это да. Тут король, королева пентаклей, здесь шанс какой-то, смотрите еще, это может быть действительно связано с, ну, как бы с выигрышем, потому что карта игрока есть, это карта, ну, ну, то есть по материалке здесь может проиграться что-то, может купить и билетик, знаете, может быть, потому что все-таки это карта дьявола, а дьявол это искушение, но это искушение дается по шансу, а шанс дается свыше. Тут можно сказать, не бойтесь искушения, не бойтесь, а воспользуйтесь им, потому что это искушение приведет вас к хорошим результатам. Если это встреча, ну смотрите, здесь что-то как бы, может быть встреча с давней любовью, к примеру, или опять же некое примирение, ну и потому что здесь такое родственные души, здесь некое соединение такое есть, стучит, гремит, ну вот, гремит. Смотрите, этот же человек, это король мечей и взаимокоммуникация. Этот человек может быть из прошлого. Когда-то вы с ним могли расстаться или что-то не поделить, или еще как-то так. А вот сейчас он возвратится в вашу жизнь, и тут какие-то интересные у вас такие события будут, потому что он не мог не возвратиться, ну, просто физически не может, потому что его дико тянет. Вот так, сама судьба здесь складывает свои пазлики для вас. Гремит, он, возможно, придумывает, ну, как бы, эти, не шансы, как возможности сам вот тут придумает для коммуникации. Ну, может, вам подарочек какой-то готовить, или как мне лучше подойти, или как мне лучше позвонить, или как мне лучше заявиться, или, ну что-то в этом роде. У порога стоит. У порога стоит, да, жрица прикрывает что-то неведомое, но так как было, уже быть не может. Здесь могла быть какая-то дикая ревность еще, которая вот тут отложила и наложила, так сказать, на хорошие планы, может быть, этих двух людей, и они могли поссориться или еще что-то. Но здесь то, что уже закончилось, что-то из прошлого явно стучится в вашу жизнь, явно стучится в вашу жизнь. Это было, это некий опыт вашей жизни. И придет человек, который будет что-то предлагать вам. Вот так, человек не может, ну, вам, это скрыто по жрице. Он, в принципе, если женщина королева пентаклей, он будет, ну, он страдает тут, притягивается, он не может по дьяволу и по жрице, но это какая-то сумасбродная страсть, притягивание, затмение мозгов, и при этом женщина НЛО летающая и вообще недостижимая. Пойди
погоняйся за ней. Ну, вот как-то так. Но решил погоняться, и шанс от жизни, от судьбы ему, скорее всего, предоставлен, как я понимаю. Думаю, скорее всего, вариант здесь о любви, а не о деньгах. Вот. Хотя все может быть. Потому что если рассматривать человека, не бойтесь, может быть еще такая ситуация здесь, не бойтесь рискнуть или рисковать. Вам подвернется какой-то шанс, он будет связан с физикой, ну то есть физическое проявление может быть связано с деньгами. Берите его и, ну как бы... Действуйте, потому что королева и король пентаклей это уже третья и четвертая как бы ступень. Король пентаклей дальше уже старшие арканы. Поэтому если по материалке, вы воспользуетесь этим шансом очень даже хорошо. Сначала выйдете на некий уровень, ну как бы хороший, а потом еще повысите этот уровень. И смотрите, этим шансом, то есть в жизни... такая возможность у вас уже могла быть, и вы некогда могли от этой возможности отказаться. Ну, не провернули какое-то дело, ну или там, опять же, отказались от какого-то проекта, а он или лежит где-то пылиться, и кто-то вспомнит о нем, или вы даже сами вспомните, и начнете его раскручивать вот так, ну, потому что. И откроете для себя, что то, что вы когда-то не завершили, а оказывается, оно, как это, жизнеспособно. Вот как-то так, причем очень хорошо жизнеспособно. Все, третий пошли. Стучит, гремит, у порога стоит. Ну, слушайте, здесь точно, наверное, любовь, семья, новые возможности. Ну, сейчас посмотрим. Стучит. Стучит то, что давным-давно, скорее всего, ждало своего часа, потому что это семерка пентаклей. Или еще могло быть некие возможности, которые были проработаны, вот знаете, осталось... Или много попыток каких-то было, как говорят, одна попытка, вторая, третья, вот, а как будто бы все на одном месте и никак развития не было. А вот тут такая возможность, что стучит, и вам, возможно, в крышечку стучат как бы сверху и говорят, давай, попробуй. А вы говорите, нет, я уже вот тут 6 раз пробовал, ну, человек, не буду больше, не выйдет, как бы, или там не выходит, а там свыше вам говорят, давай, попробуй, вот, может выйти. И смотрите, потому что здесь семерочка, а здесь-то десяточка. То есть идет увеличение материального уровня, а здесь вообще, удовлетворение эмоциональное, наполнение. Ко всему прочему, это еще и, семья, род, благосостояние. Поэтому вот так. Давайте уточним, чего же все-таки стучит, гремит. Может быть, смотрите, некое долгое одиночество, может быть, были поиски, стучит, может быть, вы искали долгое время, к примеру, человека. Вот ходили в одиночестве и искали вот так, или подумали, все, хватит мне, не хочу уже знакомиться, или не хочу идти на свидание, или еще как-то так. А тут вам вот так стучит, давай одевайся, поднимайся и пошли куда-то. А вы говорите, да не хочу. Вот какие-то такие ситуации. Ну или говорю, или о каких-то вложениях, потому что все-таки карта переоценки, переосмысления, вложения. Вот то, что стучит. В принципе, вот так, издалека, и здесь тоже как бы тоже пентаклевая масть, а может быть еще некое как бы одиночество, потому что все-таки решение вопросов в гордом одиночестве, решение как бы, здесь что любовная как бы карта тоже относится, когда человек ходил долгое время в одиночестве, вот насобирал этой мудрости, там, полные эти штаны, и носит эту мудрость. Как-то так, это я уже... Тут может быть и то, и другое. И любовь. Как-то новая возможность. Стучит, гремит. Слушайте, здесь может быть новое знакомство. У вас реально новое знакомство. Но карта ожидания все-таки, смотрите, если вас будут куда-то приглашать в гости, не отказывайтесь, идите.
Вы там можете встретить человека, который окажется вашей судьбой, вы влюбитесь. Ну или опять, вы не хотите, к примеру, выходить, ну как бы лишний раз куда-то, собираетесь, выходите. Ну вот здесь такая энергия, здесь о таком рассказывается. Здесь идет страсть, здесь идет возможности, причем здесь может быть встреча действительно партнера, который... Вот если были некие разочарования в партнерах, то это будет достойный партнер. То есть партнер, когда люди сходятся одинаковой. Ну, вот как-то так. И вообще тут проходит как-то совместно любовь и, может быть, и чувство, и материальное удовлетворение. Ну вот, король Пентаклей еще. Угу. Смотрите, здесь ситуация или разочарована человека, может быть, совершенно. И человек, который ничего уже не хочет, потому что разрушение, боль, чего только не было, скорее всего. А во-вторых, может быть ситуация, которая была приостановлена когда-то, и ситуация выйдет на новый уровень, поэтому переоценка. Возможно, в отношении какого-то человека будет переоценка, и этот человек постучится к вам в дверь, к примеру. Но это метафора, помните, пожалуйста, что это метафора. Вот, потому что идет новый шанс. Все-таки шанс, когда человек уже ничего или ни в кого не верит, или ему уже все как бы... Ну, как бы, что ли, все равно, кажется так. Может быть, для кого-то еще ситуация с тем, с кем вы были в прошлом знакомы. Да, здесь вообще может быть, когда человек сидит, оно стучит далеко, понимаете, от, ну, как бы от вашего еще поля, но это уже, что ли, зарождается, вот как-то так. Может человек где-то сидеть и думать, позвонить, не позвонить, написать, не написать, ну, как-то так. Вот. А этот человек или сыграл когда-то важную роль в вашей жизни, или сыграет в будущем. Может быть, когда вы ссорились или расходились, или наоборот, не могли сойтись по какой-то причине, потому что здесь есть стоп, здесь есть тяжелая ситуация, здесь есть уход, здесь есть, ну, как бы болезненная ситуация, разрушение, ну, вот такие уточняющие карты, да, и императрица, ну, вот такое дело. В любом случае, как я говорю, для женщины вы станете хозяйкой жизни. Для мужчины вы любимая, самая лучшая женщина, а для мужчины вот хозяйка вашей жизни, пожалуйста, принимайте, любите, или вы встретите, или как бы уже, или там помиритесь с женщиной для вас, которая будет в вашей жизни самая лучшая женщина в вашей жизни. Тут какие-то зависимости, еще хитрые ходы открываются. Тут, возможно... Может быть, еще некие обманные действия в отношении самого себя, я о человеке имею в виду. Возможно, человек сам себя дурил вот так. Я не хочу, мне не надо, сколько можно. Ну вот как-то так. Ну, когда человек сам себя обманывает. Может иметь, но начинает придумывать, а зачем мне это? Потому что очень сильно как бы перекликается здесь материальная масть. Возможностей, мастерства, процветания, вот как-то так, и полного удовлетворения. Создание даже рода. Тут что-то такое. Слушайте, здесь как бы открытые карты еще, некое разочарование по... Ну, когда человек некий, ну, это как нарцисс, эгоист или еще что-то. Люблю себя и только себя, может быть, но это вообще-то после трансформации, скорее всего, как-то так. После прохождения некого обучающего урока. Все, а то я, как всегда, забываю, что это блиц-ответ. Спасибо вам и до новых встреч!